Добрый день, с вами Наталья Метель. Я хочу поговорить с вами о том, что же подарить нашим мужчинам на 23 февраля. И как уже вошло это в традицию, все важные вопросы я обсуждаю со своей любимой подругой и по совместительству шопинг-стилистом торгового центра «Столица» Светланой Чариковой. Привет, Светулечка. Здравствуй, Наталья. Подарок. Обычно это чуть ли не такая стрессовая ситуация. Что подарить, где купить? Как ты подходишь к этому вопросу? У тебя так все легко, ты уже знаешь, кому что подарить? Или это каждый раз в последний момент? Снова твои секреты. Хорошо. Ну, первое, где купить, это, конечно, в торговом центре «Столица». Ну, кто бы сомневался. Что купить? Конечно, о том, что вы будете дарить, нужно продумать заранее. И самое главное, продумать, что не надо дарить. Ух ты! А что не надо дарить? На 23 февраля я узнала, что мужчины не любят, когда им дарят на первом месте, как ты думаешь, что? Носки! Я угадала? Нет, на первом месте Обалдеть. парфюм, дезодорант. Они предпочитают покупать это сами. Ну, для нас это очень просто, и нам кажется, что это очень хорошо, очень нужный подарок, полезный. Но мужчинам это не нравится. Может быть, это из-за нашей скудной фантазии? А может быть, из-за того, что делаем все в последний момент? А может быть, из-за того, что мы плохо знаем своих близких? Как ты думаешь? Да, ну, во-первых, чтобы сделать подарок, надо хорошо знать мужчину, что он хочет, с чем он занимается, что он любит, где он проводит время. И, конечно, подарок должен быть от души, чтобы когда дарите подарок, мужчина понял, что вы не купили его в последний момент, а позаботились об этом заранее, сделали что-то такое интересное, упаковали красиво и подарили. Ты так рассказываешь, я понимаю, что ты уже действительно что-то присмотрела, Конечно. позаботилась заранее, глаза блестят. Надо многим взять с тебя пример, завести такую очень хорошую привычку. Давай Очень коротко. хорошего мужчину надо завести. Да. Я хочу на что обратить внимание. 23 февраля, в принципе, уже давно в нашей стране это не только праздник защитников Отечества, это уже считается мужской праздник, как 8 марта женский. Поэтому подарки делаются просто представителям мужского пола, даже независимо от возраста, от того, служили ли они в армии или нет. Как уложиться в бюджет, потому что это получается такой большой список, и все-таки сделать приятно и какую-то пользу, да, вместе с подарком, Да, конечно. принести человеку. Мне очень нравится, я бы сама бы не отказалась от такого подарка, это гаджеты различные. Ой, сейчас это очень популярно. Да, очень популярны различные брелочки, которые синхронизируют все гаджеты, которые у тебя есть, наушники беспроводные. Если занимаешься спортом и бежишь на беговой дорожке, то можешь отвечать на телефонные звонки. Поэтому насчет гаджетов это первое, и мне кажется, любому человеку, это любимый мужчина или сотрудник, или родственник, пригодится такой подарок. Хочу предложить, давай немножечко разобьем мужчин на категории, да, на близость, как говорится, к нам, женщинам, кем они нам доводятся. И я думаю, от этого тоже будет зависеть, какой же подарок имеет смысл подарить. Ну, во-первых, близких хорошо знаешь. Знаешь, что ему нужно, знаешь, что он предпочитает. Если ты покупаешь кошелек или обложку на паспорт или еще что-то, Лучше кожи. да, лучше из натуральной кожи, приятной. Поэтому для близких все-таки предпочтительно более дорогие подарки, более изысканные, такого плана. Ну да, если коллеге по работе подарить какой-то дорогой подарок, человек может просто даже постесняться его принять, ему будет в неловкое положение, его этим можно поставить, да, и потом будет чувствовать, что он должен на такую же сумму на 8 марта подарить, да. Поэтому нужно смотреть, бюджет распределять на близких побольше, на коллег и друзей что-то попроще, но главное, чтобы действительно оно тоже пригодилось, чтобы подарок был полезным. У нас обзор вообще очень широкий открывается. Тоже можно есть, взять тоже ручку, допустим, подписать ее какое-нибудь, ну, имя это, скажем так, слишком банально, что-нибудь интересное такое, пожелание, и подарить человеку вот индивидуально. Мужчина года. Да. Или лучше коллега. Может быть, кружка какая-то, кружки Да. очень хороший подарок. Еще есть такие различные термокружки, они очень Удобно. хорошо на работу, Удобно, их можно кстати, взять, да. Кофе-чай заварит жена, опять же, хорошо сделает, приятно, человек возьмет на работу. Так, а еще вот нужно учитывать такие моменты, как статус. Вот Да. брат,
Если брат студент, то ему подойдут как раз флешки, гаджеты, вот эти все наушники, какие-то чехлы на телефон. А если брат уже солидный начальник, то здесь как раз и подойдут ежедневники, да, в кожаной обложке, может быть, картина какая-то в офис, необычные графины. Да, если вас брат еще стильно одевается, то можно подарить Ремни. бабочку. Да. Бабочку. Сейчас очень большой вариант бабочек. Они есть и вязаные, есть из специальных дорогих тканей делается. Это очень красиво. И молодому человеку, думаю, тоже оценит. Кстати, молодому человеку, если встречаетесь, можно подарить футболку или свитшот из новой коллекции. Это тоже очень приятный подарок. И Что? свитшот. Это что? Ну, это джемпер. Да. Или рубашку можно подарить, она пригодится. Но здесь нужно знать, конечно, размер. А как насчет юмористических подарков? Какие-то чертики из табакерки или еще что-то? Вот, как ты думаешь, всегда ли они уместны? Ну, во-первых, они, конечно, не всегда уместны. Во-вторых, я вообще считаю, что это просто выброшенные деньги. Прежде чем мы пойдем посмотрим, чем же может нас порадовать торговый центр «Столица», какой вывод мы, Света, сделаем? Несколько пунктов, которые стоит посмотреть. Это кошельки, кошельки, сумки, Чтобы деньги водились. Да. Это могут Согласна. быть подарки ручной работы, хорошего качества, Тоже здесь ежедневники, есть, да, есть магазин. Это, конечно, различные аксессуары мужские, это бабочки, Да. запонки, небольшие предметы одежды, такие как футболка, рубашка, джемпер. И последнее, это, пожалуй, гаджеты. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's so good, I won't even worry anymore. Took all my cares, still can kick them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now